свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали. Бог благ и Его милость вовеки. Аминь. Слава Богу. Аллилуйя, драгоценный Бог. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, наш Бог. Мы призываем Твое имя на этом месте. Мы призываем Тебя, драгоценный Бог. Мы призываем Тебя, драгоценный Спаситель. Господи Боже, мы восхваляем Твое имя. Господи Боже, мы возвышаем Тебя. Ты прекрасен. Иисус, Ты Господь, и Ты прекрасен. Иисус, Ты Бог, и Ты царствуешь. Мы благодарим за этот прекрасный день. Мы благодарим, Господь, за жизнь, за здоровье. Мы благодарим за милость Твою, Боже, которая обновляется, которая уже обновилась. Мы благодарим за Слово Твое, которое живо и действенно в нашей жизни. Мы благодарим за исцеление, Господь Бог, тела. Мы благодарим за божественное здоровье, которое мы имеем. Мы благодарим за восполнение наших нужд и потребностей. Мы благодарим за любовь Твою, которая излита в наших сердцах уже Духом Святым. Мы благодарим за работу Святого Духа внутри каждого из нас для созидания нашего внутреннего человека, для созидания наших семей, для созидания нашей церкви, для созидания нашей веры. Мы благодарим за кровь Христа, который есть орудием, которым мы можем пользоваться для разрушения всяких дел дьявола. Это есть также защита, которую мы имеем от всякого проникновения дьявольского в нашу жизнь, в наши семьи, в наши дома. Мы благодарим за кровь Иисуса Христа. Это есть защита для нас. Это есть безопасность для нас. Это есть то место, то средство, с помощью которого мы можем быть уверенными в том, что мы хорошо защищены. Благодарим Тебя, Боже. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Христос. Благодарим Тебя, Господи Боже, за Твою кровь. И мы призываем эту кровь в жизни каждого из нас. Господь, мы верим в переменах в этом городе. Мы верим в переменах в этой области. Мы верим в пробуждение. Мы верим в пробуждение. Мы верим в пробуждение. Спасибо Тебе, Господь. Мы благословим каждую церковь. Благословим каждую поместную церковь. Во имя Иисуса Христа. И каждого служителя, и каждого брата, и каждой сестры. Во имя Иисуса. Аминь. Аллилуйя. Научи, Дух Святой, как приходить перед Тобой, Господи. Господи, научи нас каждого, Господи. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь, слава Тебе. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого
Открываю сердце пред Тобою. Мысли все мои Ты знаешь, жизнь моя перед Тобой, и к Тебе стремлюсь я всей душою. Я хочу, мой Бог великий, быть всегда везде с Тобой. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Ты прекрасный. Аллилуйя, Иисус. Мы поклоняемся перед Тобой, Господи. Ты прекрасен и велик. Аллилуйя. Аллилуйя. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. И дела Твои сильны, всемогущий святой. Нет подобного Тебе, о, Ты велик, и дела Твои сильны, всемогущий святой. Нет подобного Тебе, Ты велик, и дела Твои сильны, всемогущий святой. Нет подобного Тебе, о, Ты велик, и дела Твои сильны, всемогущий святой. Нет подобного Тебе. Нет подобного Тебе, Господь. Аллилуйя. Нет другого, как Ты, Аллилуйя, Господь. Иисус. Наш Господь сильный, Аллилуйя. наш Господь крепкий, наш Господь верный. Аллилуйя. Слава Тебе. Аллилуйя. Слава Тебе и величие, Господь. Alléluia. Alléluia, Seigneur. Merci, Jésus. Tu es digne de gloire. Nous élevons l'homme vers toi pour adorer ton Saint-Nom. Tu es digne de gloire et de louange. Nous élevons ton nom vers toi pour adorer ton Saint-Nom. Tu es Dieu, tes miracles sont si grands, Nul n'est comparable à toi. Alléluia. Nul n'est comparable à toi. Tu es Dieu.
miracles sont si grands, nul n'est comparable à toi. Nul n'est comparable à toi. Открывай сердце пред тобою. Мысли все мои ты знаешь, жизнь моя пред тобой, и к тебе стремлюсь я всей душою. Я хочу, мой Бог великий, быть всегда везде с тобой. Ты велик, ты прекрасен и всемогущий святой. Нет подобного тебе, ты велик, и дела твои сильны, всемогущий святой. Нет подобного тебе, ты велик, и дела твои сильны, всемогущий святой. Нет подобного тебе, ты велик, и дела твои сильны, всемогущий святой. Нет подобного. Oh, Alléluia! Всемогущий святой. Нет подобного тебе, ты велик, и дела твои сильны, всемогущий святой. Alléluia! Нет подобного тебе. Tes miracles sont si grands, nul n'est comparable à toi. Nul n'est comparable à toi. Tu es Dieu. Tes miracles sont si grands, nul n'est comparable à toi. Nul n'est comparable à toi. Аллилуйя, Господь, мы возвещаем Твое Seigneur, имя. nous élevons ton Saint-Nom. Ты Бог здесь, Ты le и мы Seigneur благодарны, что Ты среди Nous нас. te remercions parce que tu es parmi nous. Спасибо Тебе за Твое Слово и за Твою Церковь. Nous te remercions pour ta parole et pour ton Église. Спасибо за Твою простоту, Nous te remercions pour ta simplicité. за простоту Твоего Слова. Nous te remercions pour la simplicité de ta parole. Говори нам сегодня, Господи. Parle-nous aujourd'hui. Мы открыты для слышания, Nous sommes ouverts pour recevoir. мы открыты для принятия. Nous sommes ouverts pour recevoir. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благословляем имя Твое. Nous bénissons ton Saint-Nom. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Слава, слава, слава Gloire, Богу, gloire, gloire слава, à Dieu, gloire à Dieu. слава Иисусу Христу. Gloire à Jésus-Christ. Аминь, аминь. Amen, amen, amen. Прославление, большое вам спасибо. Пусть Бог благословит нас всех. Nul n'est comparable à toi. Nul n'est comparable à toi. Tu es Dieu. Amen, amen. On Bog, Amen. amen. Il est le Seigneur. On silien и он здесь среди нас. Il est puissant, il est parmi nous. Amen. Amen. Делиться словом. Je vais partager la parole. Название сегодняшней проповеди. Le thème de ma prédication d'aujourd'hui, И мы продолжаем учение у церкви. nous continuons l'enseignement sur l'Église. Это будет 5-я часть. Ça sera la partie 5. Мы рассматриваем различные стороны жизни церкви. Et nous regardons différentes parties de l'Église.
И я верю, что это благословение, потому что мы должны некоторые свои основы ставить на месте нормально. Et je pense que c'est une grande bénédiction parce que nous devons mettre certaines bases à leur place. Аминь. Amen. И сегодняшнюю тему я так назвал. Le thème d'aujourd'hui, je l'ai intitulé Церковь, преодолевшая стереотипы. L'Église qui surpassa les stéréotypes. Церковь, L'Église преодолевшая стереотипы. qui surpassa les stéréotypes. Знаете, в нашей жизни у нас есть разные преубеждения. Vous savez, dans notre vie actuellement, il y a différents préjugés que nous avions. Есть разные предубеждения, которые у нас бывают в жизни. Il y a différents préjugés que nous avons dans la vie. И эти предубеждения, они очень лимитируют на самом деле нашу жизнь. Et ces préjugés limitent notre vie. Эти предубеждения, они лимитируют даже тех, с кем мы общаемся, наш круг общения. Ces préjugés limitent également les gens avec lesquels nous sympathisons. Потому что мы всегда хотим, по большей части, общаться с теми людьми, которые чуть похожи на нас. Parce que nous voulons parler toujours, être dans le milieu des personnes qui sont semblables à nous. То есть какие-то более-менее не похожи физически, имеется в виду, ну, может быть, по душе, там, по каким-то, то есть... C'est pas qu'ils nous ressemblent. Просто так нам удобнее. C'est pas juste des personnes qui nous ressemblent de façon physique, mais des gens qui sont dans notre entourage, des gens pour lesquels on peut s'entendre. И как только люди выходят немножко из наших стереотипов, Et quand les gens sortent de notre stéréotype, нам неудобно с ними. en ce cas, il nous est inconfortable avec eux. И мы остерегаемся. Et dans ce cas-là, nous devenons attentifs. Мы остерегаемся, мы как бы становимся более внимательными, отходим от них. Nous sortons d'entre eux, nous devenons beaucoup plus attentifs. Аминь. Amen. Но знаете, когда ты посещаешь, если ты общаешься с тем человеком, который не разделяет твое мнение, твою точку зрения, это не означает, что ты поддерживаешь то, что он делает. Quand ou bien tu fréquentes une personne qui ne partage pas la manière dont tu parles, ça ne veut pas dire que tu es ensemble avec cette personne. Я учился, были люди, допустим, которые имели много татуировок и так далее, и так далее. Это не означает, что я делюсь, что я разделяю это, но я могу с ними общаться. Quand j'étudiais, il y avait des personnes qui avaient les tatouages. Ça ne veut pas dire que le fait que nous étudions ensemble, que moi, je supportais ce qu'ils faisaient. Mais je pouvais librement parler avec les autres. И эти предубеждения, они в разные направления жизни. Et ces préjugés sont dans différentes directions dans nos vies. Мы должны понимать одно, те люди, Nous devons comprendre que ces personnes, с которыми мы не общаемся из-за наших стереотипов, desquelles nous ne parlons pas avec eux parce que nous avons des préjugés, не хотя мы лишаем их возможности также услышать Евангелие. sans s'en rendre compte, nous ne leur permettons pas d'avoir l'opportunité d'écouter l'évangile. Потому что мое «я» не хочу. Parce que mon moi ne veut pas. Предубеждения также приносят суждение, когда мы начинаем судить людей. Les préjugés apportent également la manière dont nous regardons les gens. Nous commençons maintenant à les juger. Лишь потому что он не входит в мою коробку, в мои рамки. Pourquoi? Parce qu'ils ne rentrent pas dans ce que je pensais qu'ils devraient être. Почему этот человек так молится громко? Я не молюсь громко. Pourquoi cette personne prie aussi fort alors que moi je ne prie pas fort? Почему этот человек любит то? Почему то? Pourquoi cette personne aime ceci? Pourquoi il aime cela? И иногда мы начинаем даже судить. Parfois nous commençons même à juger. Лишь по той причине, что это не входит в моих рамках, которые я себе начертил как правильные. Nous commençons à juger parce que ce que la personne fait ne rentre pas dans les paramètres pour lesquels moi j'ai déjà mis autour de moi. Et c'est pour cela que je commence à juger. А кто говорит тебе, что твои параметры именно самые правильные? Et qui t'a dit que tes paramètres c'est les meilleurs? Есть предубеждения. Il y a des préjugés. Много. И мы начинаем судить. Et nous commençons à juger les gens par rapport à cela. Иногда еще удивительно. 5 минут ты человека встретил, у тебя уже о нем точное мнение. Parfois, ça fait seulement 5 minutes que tu as rencontré une personne, tu as déjà une idée fondée sur cette personne. И у тебя все, ничего не изменится. Я его знаю. Et rien ne va te changer, tu te dis, moi je connais déjà cette personne. Ты его знаешь? Tu le connais? Ему 40 лет, и ты за 5 минут его узнал точно. Il a 40 ans, tu penses qu'en 5 minutes tu le connais déjà?
И мы рисуем себе эти предубеждения, эти стереотипы, которые становятся как невидимых барьер между нами. Et de cette façon, nous permettons que ces préjugés deviennent des barrières invisibles entre nous. Точно таким же образом De la même façon, эти такие стереотипы, они мешают нам иметь прогресс в жизни. ces stéréotypes nous empêchent d'avoir un progrès dans notre vie, Даже в чем-то, который мы делаем иногда. même dans ce que nous faisons parfois. Я вспоминаю, есть такая история маленькая. Je me rappelle d'une petite histoire Семья, муж, женой. dans la famille, monsieur et madame. Я говорю семья. Je parle de la famille. Так как я в Квебеке, я должен уточнить муж, женой. Comme je suis au Québec, je dois confirmer, je parle d'une femme et un homme. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И муж замечает, что постоянно, когда жена готовит курицу в духовке, в духовке готовит курицу, Et le mari remarque que quand la femme prépare le poulet, quand elle met dans le grill, она всегда обрезает крылышки. elle coupe toujours les ailes. И муж долго смотрел, молчал. Et le monsieur est resté pendant longtemps dans le silence. Потом он говорит жене, дорогая, но это же два куска мы теряем постоянно. Et après un jour, il dit à sa femme, ma chérie, ça fait 2 morceaux que nous perdons comme ça. Каждый раз мы два куска потеряем. Chaque fois, quand tu coupes le poulet, nous perdons 2 morceaux. Почему ты отсекаешь эти крылья? Pourquoi tu coupes ces ailes de poulet? Она говорит, не просто мама так делала, Elle répondit que ma maman faisait de la sorte. поэтому я тоже делаю. Voilà pourquoi moi aussi je le fais. Муж не растерялся. Et le mari ne s'est pas perdu. При встрече они поехали, он все создал, так что они поехали к маме. Et il a fait de telle sorte qu'ils sont partis chez maman en visite. К маме жене, к тёще, так скажем. Ils sont partis chez la belle-mère. Они приехали туда, Quand ils sont arrivés, и он спросил, не растерялся, он спросил, et il a demandé à la belle-mère, мама, почему почему моя жена, она отсекает эти крылья, и я замечу, ты тоже отсекаешь, вот почему ты это тоже делаешь? le monsieur a demandé à la maman, à la belle-mère, pourquoi ma femme, quand elle prépare le poulet, elle coupe les ailes, et j'ai remarqué, vous faites la même chose. Она говорит, не, мне просто моя мама тоже. Et elle a répondu, Так moi aussi, делала. ma mère, c'est comme ça qu'elle faisait. Благо мама еще была жива. Et gloire à Dieu que la maman encore était vivante. Мама, то есть вот. La grand-mère était encore vivante. Окей, муж не окей. растерялся, Le mari ne s'est pas perdu. позвонил бабушке. Il a appelé la grand-mère. Бабушка, приветствую. Bonjour, grand-mère. Как дела? О, Comment хорошо, ça va? Ça сыночек. va bien, mon fils. Бабушка, у меня к тебе вопрос. Grand-mère, j'ai une petite question pour toi. Вот. Моя жена, когда она готовит курицу в духовке, она отсекает крылья. Ma femme, quand elle prépare le poulet, quand elle met dans le four, elle coupe toujours les ailes. Она говорит, что она это научилась от мамы своей. Elle dit qu'elle a appris ça chez sa mère. Я у ее мамы спросил, у твоей дочки. Она тоже говорит, да, я тоже научилась этому у моей мамы. J'ai demandé cela à ma belle-mère qui a dit que oui, moi aussi j'ai appris ça de ma mère. Знаете, о чем я сейчас говорю? Я говорю о том, что это лимитирует нас, да? Vous savez de quoi je parle? Ces préjugés qui nous limitent. И он спрашивает, а бабушка, извините, вот, согласен, вы тоже отсекали, а вы хоть говорите, почему вы отсекали? Il dit, grand-mère, excusez-moi, mais vous coupez toujours les ailes. Dites-nous pourquoi vous coupez ces ailes. Он говорит, сыночек, очень просто. Il dit, fiston, c'est facile. Просто в наши дни Dans nos temps, все духовки были очень маленькие, поэтому курицы не вмешались. les fours étaient tout petits et le poulet ne pouvait pas rentrer dans le four. Поэтому приходилось отсекать. Voilà pourquoi je coupais les ailes. Видите, эта семья столько лет теряла по два кусочка. Vous voyez, cette famille, pendant combien d'années, ils perdaient 2 morceaux? Лишь по той причине, Seulement parce que когда предубеждения взяли, il y a и eu un préjugé qui est resté они просто сохранили их. et ils ont conservé ce préjugé. Хотя духовка была намного больше, могло хоть 2-3 курицы могло вместить. Bien que maintenant le four qu'ils ont, il est un peu plus gros, il peut même faire rentrer 2 poulets. Но то, что оставалось здесь, Mais ce qui est resté dans leur tête,
Просто автоматом делали. Automatiquement, il le faisait. Я убежден, Je suis convaincu, что если бы муж не вник в эту ситуацию, si le mari ne s'est pas intéressé dans cette situation, и дети тоже продолжали бы. et les enfants allaient continuer à faire la même chose. Поэтому предубеждения, Voilà pourquoi les préjugés, они мешают. ils nous empêchent. Они останавливают тебя в росте. Et ils nous empêchent d'aller de l'avant. Аминь. Amen. Аминь. Amen. На французском говорят такие слова, что les apparences sont trompeuses. Другими словами, знаете, внешность, она обманчивая. Не всегда внешний вид говорит о содержании. Les apparences ne parlent jamais de ce qui est à l'intérieur. Иногда да, Parfois oui, но не всегда. mais pas tout le temps. И мы как люди, Nous, comme les gens, ничего не поменялось. nous n'avons rien changé. Как говорится, встречают по одежке, выпроваживают уже по уму. Comme c'est dit, on rencontre une personne par comment il est habillé, mais on l'accompagne par son esprit, par la manière de parler. И то, если ты дошел до ума. Et si jamais tu es arrivé jusqu'à son intelligence. Аминь. Amen. Поэтому важно, чтобы мы были такими людьми, Voilà pourquoi c'est important que nous soyons ce genre de personnes которые немножко уходят из этих стереотипов, которые у нас есть уже заложены. qui sortent hors de ces stéréotypes que nous avions déjà. Из тех стран, откуда мы с вами приехали все, Des pays Почти. desquels nous sommes arrivés, много также стереотипов. il y a aussi beaucoup de préjugés. И вы их знаете сами. Vous le connaissez vous-même. Очень много. Beaucoup. Не все их, они являются плохими. Ce n'est pas tous ces stéréotypes qui sont mauvais. Есть то, что хорошие, Il y a d'autres qui sont bons. которыми мы можем держаться. Il y a d'autres que nous pouvons maintenir. Допустим, семья – это муж и жена. Par exemple, c'est monsieur et madame. Менять его не надо. On n'en a pas besoin de le changer. Аминь. Amen. Эти стереотипы менять не надо. Ces stéréotypes ne veulent pas les changer. Аминь. Amen. Но есть другие стереотипы, которые они неправильно, мы пришли с ними, мы можем их менять. Il y a d'autres stéréotypes qui ne sont pas bons, que nous avons amenés. Nous pouvons les changer. Аминь. Amen. Почему я взял вопрос стереотипов? Pourquoi j'ai pris la question des stéréotypes? Потому что мы как церковь, Parce que nous, comme Église, мы идем куда-то. nous allons quelque part. Церковь не стоит на месте. L'Église n'est pas seulement stagnée. Мы с вами уже рассмотрели церковь Иерусалима. Nous avons déjà avec vous vu l'Église de Jérusalem. Прекрасная церковь. C'est une Église merveilleuse. Очень часто мы все ссылаемся именно на эту церковь. Beaucoup de fois, chacun d'entre nous, nous faisons référence à cette Église. И это правильно. Et c'est une bonne chose. Потому что мы видим излияние Духа Святого на учеников. Nous avons vu comment l'Esprit Saint est descendu sur les disciples. И мы видели то, что сопровождалось, много людей спаслось. Et nous avons vu quelle était la conséquence de cela, que beaucoup de gens ont été sauvés. Но кроме Иерусалимской церкви, À part l'Église de Jérusalem, есть одна церковь также il y a une Église aussi, в Новом Завете, dans la Nouvelle Alliance, которая сильно обратила мое внимание. qui a attiré mon attention. И если есть модель, к которой я хотел бы, чтобы наша церковь, слово же, стремилась, Et s'il y avait un modèle d'église où que je voulais que notre église puisse copier ou bien aller vers cette église, это Антиохийская церковь. ce serait l'église d'Antioche. Антиохийская церковь. L'église d'Antioche. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И давайте мы с вами прочтем Nous allons lire avec vous книгу «Деяния апостолов». le livre des Actes des Apôtres. И мы посмотрим, как же эта церковь началась. Nous allons voir comment cette église a commencé. Это Деяния апостолов, 11 глава. Nous prenons le livre l'Acte des Apôtres, le chapitre 11. Я буду читать с 19 стиха. Je vais commencer à lire à partir du verset 19. Между тем, рассеявшиеся от гонений бывшего после Стефана прошли до Финики и Кипра и Антиохии, никому не проповедуя слова, кроме иудеев. Ceux qui avaient été dispersés par la persécution survenue à l'occasion d'Étienne allèrent jusqu'en Phénice, dans l'île de Chypre et à Antioche, annonçant la parole seulement aux Juifs. Были же некоторые из них,
Киприяне и киринейцы, которые, пришедшие в Антиохию, говорили эллинам, благовествуя Господа Иисуса. Il y eut cependant parmi eux quelques hommes de Chypre et de Cyrène, qui étaient venus à Antioche, s'adressent aussi aux Grecs et leur annoncèrent la bonne nouvelle du Seigneur Jésus. И была рука Господня с ними, и великое число уверовав обратилось к Господу. La main du Seigneur était avec eux et un grand nombre de personnes crurent et convertirent au Seigneur. Амин. Amen. Амин. Amen. Дошел слух об этом до церкви Иерусалимской, и поручили Варнаве идти в Антиохию. Le bruit en parvint aux oreilles des membres de l'église de Jérusalem et ils envoyèrent Barnabas jusqu'à Antioche. Он, то есть Барнабас, прибыв и увидев благодать Божию, возрадовался и убеждал всех держаться Господа искренним сердцем. Lorsqu'il fut arrivé et qu'il eut vu la grâce de Dieu, il s'en réjouit. Et il leur exhorta tous à rester d'un cœur ferme, attachés au Seigneur. Ибо он был муж добрый и исполненный Духа Святого и веры, и приложилось довольно народа к Господу. Car c'était un homme de bien, plein d'Esprit Saint et de foi. Et une foule assez nombreuse se joignit au Seigneur. Потом Варнава пошел в Тарс искать Савла, и, нашедший его, привел в Антиохию. Barnabas se rendit ensuite à Tars pour chercher Saul. Et l'ayant trouvé, il l'emmena à Antioche. Целый год собирались они в церкви и учили немалое число людей, и ученики в Антиохии в первый раз стали называться христианами. Pendant toute une année, ils se réunirent aux assemblées de l'Église et y enseignèrent beaucoup de personnes. Ce fut à Antioche que, pour la première fois, les disciples furent appelés chrétiens. В те дни пришли из Иерусалима в Антиохию пророки. En ce temps-là, des prophètes descendirent de Jérusalem à Antioche. И один из них, по имени Агав, встал, предвозвестил духом, что по всей вселенной будет великий голод, который и был при Кесаре Клавдии. Et l'un d'eux, nommé Agabus, se leva et annonça par l'Esprit qu'il y aurait une grande famine sur toute la terre. Elle arriva en effet sous Claude. Тогда ученики положили каждый по достатку своему послать пособие братьям, живущим в Иудее. Les disciples résolurent d'envoyer, chacun selon ses moyens, un secours aux frères qui habitaient la Judée. Что и сделали, послав собранное к пресвитерам через Варнаву и Савла. Et ils le firent parvenir aux anciens par les mains de Barnabas et de Saul. Amen. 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 Это Слово Божье, поэтому можно Ça, говорить c'est la Амен. parole de Dieu. On peut dire Amen. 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 Мы читали с вами из Библии. Nous avons lu avec vous de la Bible. Я сказал вам, что важно в этой теме Je vous ai dit ce qui est important dans ce thème, это церковь антиохийская. c'est l'église d'Antioche. И для меня Pour moi, моя молитва, ma prière, чтобы наша церковь que notre église была похожа на эту церковь. soit semblable à cette église. Чтобы церковь, твоя церковь, Que ton église, потому что мы в одной церкви, parce que nous sommes dans une même église, была похожа именно на эту церковь. qu'elle soit semblable à cette église. Аминь. Amen. Антиохия это был третий город в Римской империи. Antioche, c'était la troisième ville dans le royaume des Romains. Там было сначала Рим, Александрия, потом Антиохия. Il y avait Rime, Alexandrie, et puis il y avait la ville d'Antioche. И население около полмиллиона, где-то 500 тысяч человек. Так, La population à peu près 500 000. И большинство там, конечно, были евреи, но также были там греки, так скажем. Et beaucoup de personnes étaient des juifs, et évidemment il y avait des grecs là-bas. Аминь. Amen.
И мы видим здесь зарождение церкви. Nous voyons ici la naissance de l'Église. Как я говорю, я не буду спешить, потому что то, что мы делаем, это чтобы у тебя и у меня было здравое понимание церкви. Et comme je vous ai dit, je vais aller vraiment doucement parce que tout ce que nous disons ici, c'est pour que vous ayez la bonne compréhension de l'Église. Важно иметь основания хорошие. Ce qui est important, c'est d'avoir une bonne base. Аминь. Amen. Написано здесь, что в 19 стихе, Il est écrit au verset 19, что эта церковь, cette Église, она началась elle a commencé из-за гонения, которое испытывала церковь Иерусалимская. Elle a commencé de la persécution survenue au niveau de l'église de Jérusalem. Когда мы читаем Деяния апостолов, Quand nous lisons les actes des во apôtres, второй главе, dans le chapitre 2, первое же собрание было, покаялось человек около 3000. à la première rencontre, à la première réunion, il y avait à peu près 3000 personnes qui ont donné leur vie au Seigneur. Аминь. Amen. Если взять минимум эти 3000, минимум 120, которые там были в комнате, то есть еще женщины, еще дети, то есть это намного больше людей. Si nous prenons le minimum 3000 personnes qui ont été sauvées et 120 qui étaient là-bas, avec les femmes et les enfants, c'est vraiment le minimum. Donc, это намного больше. Il y avait beaucoup plus de И personnes. que церковь cela. собиралась. Et l'église s'assemblait là-bas. И мы знаем, что они там собирались в учении апостолов, в молитвах, преломлении хлеба и в общении. Et nous savions qu'ils étaient là-bas dans la prière, dans l'enseignement et puis dans le partage du pain. И написано там, что Господь ежедневно прилагал спасаемых к церкви. Et c'est écrit que là-bas, le Seigneur, chaque jour, ajoutait de nouvelles personnes qui donnaient leur Другими vie au словами, Seigneur. церковь росла. D'autres mots, l'église grandissait. И она укреплялась. Et elle se renfermait. Она росла, и она укреплялась. Et elle mettait les bases. Аминь. Amen. Аминь. Amen. То есть церковь становится больше, она расширялась. Et devenait plus grande parce qu'il y a eu beaucoup de personnes qui venaient. Но это церковь, которая получила слово от Господа Иисуса Христа. Et cette église a eu la parole de la part du Seigneur Jésus-Christ. Он говорил апостолам до этого, Il a dit aux apôtres avant cela que вы будете мне свидетелями не только в Иерусалиме, que vous serez mes témoins pas seulement à Jérusalem, но везде. et partout. Везде. Partout. Но как-то так получилось. Et ça s'est passé de telle sorte que Они остались в Иерусалиме. et qui sont restés, demeurés à Jérusalem. Церковь росла. Et l'église grandissait. Но воля Божья была другая. Mais la volonté de Dieu, elle était une autre chose. Церковь росла. L'église grandissait. Но воля Божья была другая. Le Seigneur avait une autre volonté. И если мы будем смотреть только на рост церкви, Si nous allons voir seulement au fait que l'église grandit ou bien se multiplie, сказали бы, вот церковь, которая исполнила волю Божью. on aurait pu dire, voilà une église qui est dans la volonté du Seigneur. Но воля Божья была Mais la volonté du Seigneur, и спаслись там, et de là-bas, и во всех городах до краев земли. et qui s'assoit aussi dans d'autres villes et jusqu'aux extrémités de la terre. Аминь. Amen. Поэтому иногда некоторые параметры для нас, которые являются как бы подтверждением, что Бог с тобой, Parfois, d'autres paramètres pour nous qui semblent être comme des confirmations que le Seigneur est avec toi не являются таковыми для Бога. ne sont pas les mêmes paramètres que le Seigneur. Аминь. Amen. Не всегда они совпадают. Ce n'est pas toujours la même chose. Ты должен искать волю Божью. Tu dois toujours rechercher la volonté du Seigneur. Я помню еще в 90-е годы, Je me rappelle dans les années 1990, когда мы начинали уверовали, quand nous avons donné notre vie au Seigneur, и потом как-то жизнь людей менялась, потом 2000 год, когда люди стали более обеспеченными, чем в 90-е годы. et la vie des gens changeait. Et quand nous sommes arrivés dans les années 2000, quand nous avons remarqué que les gens avaient beaucoup plus de possibilités, Я замечал следующую ситуацию в церквях. et j'ai remarqué cette situation dans des églises. Когда человек процветал или преуспевал, Et quand une personne avait le succès, или он как-то материально он преуспевал хорошо, quand il avait beaucoup de ce qui était matériel, или в бизнесе, или так далее, ou bien dans les affaires, ou bien dans d'autres choses, это служило как бы подтверждением, что Бог с ним. et c'était comme une confirmation, comme le Seigneur était avec lui. Хотя Bien que это и может тоже быть ça таково. peut être aussi de cette façon. Но Mais люди, которые
состояние как-то было, не такое хорошее финансово, так сказать, материальное. Les gens qui n'avaient pas beaucoup de finances ou bien des possibilités financières, Иногда они попадали в осуждение. parfois ils tombaient dans les préjugés ou bien ils commençaient à juger. Они в осуждении, потому что они себя чувствовали некомфортно. Ils commençaient à juger et de cette façon ils devenaient inconfortables eux-mêmes. Потому что это как бы C'est Бог comme не с si ними. le Seigneur n'était pas avec eux. Потому что признак того, что Бог с тобой, это потому что ты процветаешь, а этот процветает. А ты что тогда? Parce que dans ce temps, on pensait que le signe que le Seigneur avait avec toi, c'était du fait que tu avais le succès. Mais comme eux n'avaient pas le succès, ils se disaient comme si le Seigneur n'était pas avec eux. Повторяю, я Je верю répète. в процветание от Бога. Je Аминь. crois que le Seigneur peut nous donner le succès. Аминь. Amen. И Он дает Et процветание. il Аминь. donne le succès financier. Но это не признак. Mais ce n'est pas un signe. Смотрите, дьявол предлагал Иисусу: я дам тебе все царство, все богатство мира. Regardez, le diable, il a promis à Jésus que je vais te donner la richesse de ce monde. Когда он искушал Христа, только подумайте, вот, я тебе дам все богатство. Это было бы от Бога, что ли? Pense un peu seulement. Il dit que je vais te donner toute la richesse. Quoi. Ça devait être de la part de Dieu? Нет. Non. Но при этом я знаю, что Бог обогатил Соломона. Mais je sais que malgré cela, le Seigneur a rendu Salomon très riche. Аминь. Вы понимаете, Аминь. что я хочу вам показать? Et vous comprenez qu'est-ce que je Я vais vous ставлю montrer? баланс правильный. Je mets la Значит, balance. наличие того, что человек процветает, иногда этим человек как гонор берет и другие как бы подсаживает, что Бог со мной, поэтому я процветаю. Et le fait que la personne a un succès financier, parfois on pense que le Seigneur est avec lui dans ce qu'il lui fait. Et parfois il pense de la sorte. Повторяю, Je Бог répète. благословляет. Я верю в Божье благословение. Le Аминь. Seigneur bénit et je crois à la bénédiction du Seigneur. Но Mais человек не может это поставить как основой. la personne ne peut pas prendre cela comme une base. Если бы мы посмотрели на эту Иерусалимскую церковь, Si nous regardons à l'église de Jérusalem, рост церкви, nous voyons que l'église grandissait. то есть за одно служение 3000 покаялось. Извините, покажите мне еще. Une seule réunion, Сейчас. 3000 personnes ont donné leur vie au Seigneur. Скажите мне, там банки в Африке там миллионы собирают? Да. Dis-moi Слава oui, Богу. banque en Afrique, il fait des réunions de millions de personnes. Аминь. Amen. Но смотрите, Mais regarde, однако же воля Божья была, чтобы они проповедовали, и они пошли дальше. et la volonté de Dieu était qu'ils apportaient la parole de Dieu, mais qu'ils allaient aussi dans d'autres villes. Поэтому Богу пришлось, Voilà pourquoi le Seigneur a fait, допустив гонение, il a permis qu'il y ait la persécution для того, чтобы исполнить то, что он хотел делать. pour faire ce que lui voulait faire, pour accomplir sa volonté. Иногда ты не молишься, Parfois, tu ne pries pas просто ты еще не попал в трудную ситуацию. parce que tu n'es pas encore passé tu n'es pas tombé dans des situations difficiles. Есть ситуация, которая тебя заставит молиться. Il y a des situations qui vont vraiment te pousser à prier. А вопрос, нужно ли ждать такие ситуации? Et la question, est-ce que je dois attendre ces situations pour commencer à prier? Не стоит. Ça ne vaut pas la peine. Поэтому эта церковь, Voilà pourquoi cette église, она родилась elle a eu une naissance от тех людей, которые из-за гонения уехали из Иерусалима. des personnes qui sont parties de Jérusalem parce qu'il y avait la persécution. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Эти гонения, это было после того, как Стефана умершвили. Cette persécution, c'est après qu'on a eu tué Étienne. Это как бы первый мученик, так как говорится. Et on l'appelle le premier héros qui a été tué. Аминь. Amen. Итак, церковь началась из-за гонений. Et nous voyons que l'église a commencé du fait qu'il y avait de la persécution. Не потому, что люди хотели пойти проповедовать. Ce n'est pas parce que les gens voulaient partir et apporter la parole de Dieu. И они рассеялись везде. Et ils étaient partout. Они рассеялись везде. Ils étaient partout. И написано, что они проповедовали слово, кроме иудеев. Il disait qu'ils apportaient la parole. Это стих 19. C'est le verset 19.
Ani pashi pa garadam i ani prapavedovali slova kromie Iudeev. Ils sont partis dans les villes, ils annonçaient la parole seulement aux Juifs. Amen. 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 Смотрите стереотип. Regarde le stéréotype. Ani откуда-то уезжают, Et ils sont partis de quelque part. и эта группа людей, Et ce groupe de personnes, потому что для них спасение было для иудеев только. parce que pour eux, le salut était seulement pour les Juifs. Они так, возможно, воспринимали это. Et c'est peut-être comme ça qu'ils prenaient cela. И стереотипы, которые они уже имели, Le stéréotype qu'ils avaient déjà, это спасение нужно иудеям. que le salut était seulement pour les Juifs. Поэтому, когда они попали в Антиохию, Voilà pourquoi quand ils sont arrivés à Antioche, и они встречали также других людей, ils ont rencontré aussi d'autres personnes. но они только иудеям, Ils annonçaient la parole seulement aux Juifs. только им проповедовали. Ils annonçaient la parole seulement aux Juifs. До этого Avant cela, есть история о Корниле. il y a une histoire de Corneille. Когда Бог показал ему Петру, Петр молился, и Бог показал ему полотно. Et quand il y avait Pierre, le Seigneur lui a montré Pierre et Pierre priait, il y avait une nappe. И там было разные пищи, там. Et il y avait beaucoup à manger, les quadruplés. И Петр говорит, я иудей, там же нечистое, что ты хочешь мне сказать? А голос в этом говорит ему, возьми, закали и ешь. Et Pierre disait que ce qui est dans cette nappe-là, c'est des choses qui sont impures, souillées. Je ne peux pas manger. Le Seigneur a dit, tue et mange. Он не понимал, но потом И Корнилий, компrenait pas. Бог открылся Корнилию, сказал, отправь человека, и в конечном итоге Петр пришел к Корнилию, и Бог проявил себя по отношению к язычникам точно так же, когда было излияние Духа Святого. Et après, en voyant dans cette histoire que le Corneille a envoyé des gens qui ont pris Pierre, qui sont partis chez Corneille, de cette façon, le Seigneur s'est ouvert aux païens comme il s'est ouvert le jour de la Pentecôte quand l'Esprit est descendu. И Петр увидел излияние Духа Святого. Et Pierre a vu comment l'Esprit est descendu. И опять его стереотипы поменялись. Et encore là, on passe ces stéréotypes qui ont changé. Почему? Pourquoi? Первый стереотип Le premier stéréotype qu'il avait, это то, что нужно только иудеям. c'était seulement qu'il fallait apporter la parole aux Juifs. Тут он оказывается Ici, il se retrouve там, где не иудеи. dans les milieux là où les gens sont des Язычники. païens. Надо было сначала это преодолеть барьер. Он преодолел. Il fallait aller au-dessus de ce stéréotype, de cette barrière. И по его замыслам Par rapport à ce qu'il pensait, водное крещение, le baptême, то есть когда люди, так скажем, приняли Христа, quand les gens reçoivent le Seigneur, потом надо крестить их. après il faut les baptiser. А Дух Святой вообще, он даже, пока даже думал, что это как-то особо только им. Et pour l'Esprit Saint, ils ne pensent même pas. Ça, c'était juste pour eux, les Juifs. И пока он говорил, написано об этом, Et c'est comme c'est que pendant qu'il parlait, Дух Святой сошел et l'Esprit Saint est descendu на все, которые были там. sur toutes les personnes qui étaient là. И эти люди начали говорить на языках. Et ces gens ont commencé à parler dans des langues. Точно как они в Деянии апостолов 2 главе. Comme eux, ils avaient reçu dans l'Acte des Apôtres, le chapitre 2. И он увидел это, Et il a vu cela. и он говорит, а кто может помешать крестить те, которые и Духа Святого уже получил? Et il dit, qui peut empêcher que les gens qui ont reçu l'Esprit Saint soient baptisés? Опять стереотип у него поменялся. Voilà encore un stéréotype qui a changé. И ему пришлось оправдаться перед, когда он вернулся, Et quand il est revenu Иерусалим, à Jérusalem, ему пришлось оправдаться всем, объяснить, я туда пошел, потому что там и Дух Святой, смотрите, свидетели со мной, то есть насколько это был как закрытый клуб. et quand il est reparti à Jérusalem auprès d'autres disciples, il lui a fallu expliquer tout le monde que l'Esprit Saint est descendu, qu'il fallait faire И ceci. он убедил их в Et этом. il les a convaincus. Насколько эта церковь теперь начала, имела уже предубеждения разные. Vous voyez maintenant comment cette église avait différents préjugés. Хотя Bien que это сильная церковь, c'est une église puissante, но она закрылась. mais elle s'est enfermée. И люди, которые ушли, Et les gens qui sont partis de là, они только иудеям и проповедовали. et ils n'apportaient la parole qu'aux Juifs.
20 стих. Nous voyons le verset 20. Были же некоторые из них, киприяне и киринейцы, которые, пришедшие в Антиохию, говорили эллинам, благовествуя Господа Иисуса. Il y eut cependant parmi eux quelques hommes de Chypre, de Cyrène, qui, étant venus à Antioche, s'adressent aussi aux Grecs et leur annoncèrent la bonne nouvelle du Seigneur Jésus. Amen. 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 Значит, в этой группе, в людях, которые были в Деянии апостолов 2 главе, в этой группе, которые покаялись, Donc nous voyons dans le groupe qui était sauvé dans l'acte 2, le chapitre 2, были люди, также, которые были из Chypre. il y avait aussi des gens qui étaient de Chypre, des ressortissants de Chypre. Знаете, это были иудеи, это также были иудеи, которые жили C'était aussi des païens qui vivaient в Кипре, киприане, в Кипре, à Chypre, mais они были иудеи, mais c'était des juifs. но они знали греческий язык, Et ils connaissaient la langue grecque, не только арамейский, которые были для иудеев. pas juste l'araméen qui était pour les juifs. Повторяю, они были иудеями, которые жили в обществе, где было больше язычников. Et ça veut dire que ce sont des juifs qui vivaient dans la société là où il y avait beaucoup de païens. И они знали культуру этих людей. Ils connaissaient la culture de ces personnes. И они обратились к Господу, к Иисусу Et Христу. ils ont donné leur vie à Jésus-Christ. Потому что они тоже пришли на поклонение в Иерусалиме Parce qu'ils sont aussi venus adorer à Jérusalem в день Пятидесятницы. le jour de la Pentecôte. И когда они там тоже покаялись, Et quand là-bas ils ont donné leur vie à Jésus, они там и остались. et là-bas ils sont restés. И когда пришло гонение, Et quand la persécution est arrivée, все они расселись. tout le monde a fui de là-bas. И некоторые из них Et quelques-uns d'entre eux были в группе, те, которые приехали в Антиохию. étaient dans le groupe de ceux qui sont venus à Antioche. Именно они Ceux-là, начали ils ont commencé говорить язычникам. à porter la parole de Dieu aux païens. Аминь. Amen. Именно эта маленькая горстка людей. C'est seulement ce petit groupe de personnes. Там даже написано, там некоторые, настолько незначительно по сравнению с теми, все, которые бежали. Et ici on dit seulement quelques-uns. Ce n'est pas vraiment significatif par rapport à tout ce monde qui sont partis de Jérusalem, qui ont fui la persécution. Церковь Слово жизни. L'église parole de vie, Ты должен понимать одно. tu dois comprendre une chose. Ты должен понимать одно. Tu dois comprendre une chose. Ты должен понимать одно. Tu dois comprendre une chose. Я рад, Que je suis content, я благословен, je suis béni, что эта церковь, que cette église, есть и африканцы, il y a des Africains, есть и те, il y a des есть autres, и те, il y a d'autres, есть и те, il y a есть d'autres, и et те. il y a d'autres. Что в этой церкви Que dans cette église, нет разделения по социальным каким-то признакам или расам, нет этих разделений. il n'y a pas une différence, il n'y a pas de division par rapport au niveau social. Это церковь C'est cette église, Господа Бога Иисуса Христа. c'est l'église du Seigneur Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Но мы с вами также можем иметь предубеждения. Mais vous ensemble, nous pouvons également avoir des préjugés. Я специально запел на французском языке в конце. Spécialement, j'ai chanté en français à la fin. И возможно, некоторые из вас, возможно, я не знаю, я не Бог, Peut-être chacun d'autres parmi vous, je ne suis pas le Seigneur, могли начинать судить. ils commençaient peut-être à juger. Почему это язык? Это русская церковь. Pourquoi ils chantent en français? C'est une église de russophone. Извините, не спасенные только русские есть? Excusez-moi, c'est seulement les Russes qui sont sauvés? Неужели только русским нужно спасение? Seulement les Russes qui ont besoin du salut? Неужели только русскоговорящим нужно спасение? Seulement les russophones qui ont besoin d'avoir le salut? Нужно менять мышление. Il faut changer la mentalité, la manière de penser. Сегодня вы благословены. Aujourd'hui, vous êtes bénis. Я говорю на русском языке. Je parle en russe. Я не русский. Je ne suis pas russe. Я не украинец. Je ne suis pas un Я не Ukrainien. белорус. Je ne suis pas de la Biélorussie. Но потому что я Parce que moi, однажды тоже, un jour, я был в церкви, j'étais dans une église где не были стереотипов. là où il n'y avait pas de stéréotypes. И почему вы хотите остаться в стереотипах? Et pourquoi vous voulez demeurer dans le stéréotype? Мы живем в этой стране. Nous vivons dans ce pays, Мы живем в этом городе. nous vivons dans cette ville.
Я не хочу, чтобы церковь это было как Иерусалимская церковь. Только мы, только одни, извините, когда говорю русскоговорящие, то есть это весь бывший СССР, ну как Европа, l'Europe de l'Est, как Восточная Европа, все, то есть Молдавия, все вместе. Je ne veux pas que cette église soit Киргизия, seulement там, nous, Азия, все вместе. que ça soit seulement nous, les gens de l'ex-URSS. Нет, нет и нет. Non, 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 et Если non. ты думаешь так, Et si tu penses de la sorte, эта церковь не твое место. cette église, c'est pas ta place. Если ты думаешь так, эта церковь не твое место. Si tu penses de la sorte, cette église n'est pas la tienne. Ты должен быть открытым. Tu dois être ouvert. Смотрите, ту Regarde. церковь я покаялся. Cette église, Я là où туда moi je ездил, donne la vie, je в partais Красном là-bas. Луче. C'est dans une ville qu'on appelle Krasnaluch. Красный Луч, я там жил. Я там жил в Луганске, я туда ездил на собрание. J'habitais à Lugansk, je partais à Krasnaluch aux Я réunions. был единственный африканец J'étais le seul Africain dans cette église, в церкви. dans l'église. И в городе, который Et dans la ездил. ville, là où il y avait l'église. Но сегодня мы здесь благословены. Aujourd'hui, ici, nous sommes bénis. Я служу вам. Et moi, je peux vous servir. Я служу вам. Je vous sers. Я служу вам. Je vous sers. Мы в этом городе. Nous sommes dans cette ville. Мы должны расширить свое мышление. Nous devrons avoir une mentalité changée. Я не говорю, что наша церковь теперь мы переходим к какую-то франко, говорю, или испано. Нет, я Non, это не je ne говорю. dis pas que notre église devient maintenant une église francophone ou bien hispanophone. Non, non, Мы non, русскоязычная церковь. nous sommes une église russophone. Пришло время, чтобы вам открывали то, что в моем сердце больше и больше. Est venu le temps de vous ouvrir ce qui est dans mon cœur un peu plus, un peu plus. Мы должны быть открыты. Nous devons être ouverts. Мы должны быть открыты. Nous devons être ouverts. Так или иначе, ты живешь здесь, тебе французский язык все равно слышат. Хочешь, не хочешь, ты его услышишь. Qu'on le veuille ou pas, tu vis dans le milieu francophone, que tu le veuilles ou pas, tu entends toujours le parler français. Ты где-то его услышишь. Tu l'entends quelque part. Население здесь намного больше франкофонов, чем русскоговорящих. La population ici, il y a plus de francophones que de russophones. Как вы думаете, им спасение не нужно? Comment vous pensez? Eux, ils n'ont pas besoin d'avoir le salut? Иерусалимская церковь, L'église de Jérusalem, закрытая церковь. elle était fermée. Закрытая церковь. C'est une église fermée, renfermée. Это не воля Божья. Ce n'est pas la volonté de Dieu. Это не воля Ce Божья. n'est pas la volonté de Dieu. Это не воля Ce Божья. n'est pas la volonté de Dieu. Если эти стереотипы у тебя, они остались, Si tu as encore ces stéréotypes, почему иногда мы должны петь какие-то песни на французском языке? pourquoi nous devons chanter en français? Был бы ты рад быть в какой-то церкви, где ты стоишь, все прославление, ты даже одно слово непонятно тебе. Все. Serais-tu content d'être dans une église où toute l'adoration, il n'y a pas un seul mot que tu comprends dans ta langue? Даже ни одного слова ты не понимаешь. Aucun mot que tu ne comprennes. Тебе будет неудобно. Tu seras inconfortable. Мы должны стараться Nous devrons быть essayer открытыми. d'être ouverts Как церковь. comme église. Да, мы идем, есть какая-то динамика для церкви. Nous allons, il y a quand même un dynamisme pour l'église. Но мы должны понимать, что есть люди и взрослые, которые в церкви Et есть. nous devons comprendre qu'il y a des personnes adultes dans l'église. И они будут приходить еще больше. Et ils vont venir, ils vont encore venir. И мы с вами тоже будем взрослеть. Et vous et moi aussi, on va grandir, on sera aussi des adultes. Поэтому в подбор песен мы должны такие моменты учитывать. Voilà pourquoi quand nous choisissons les chansons, nous devons прendre ça en considération. Есть молодежь в Il y a des церкви. jeunes à l'église. Также должны учитывать. Nous devons également prendre cela en Поэтому considération. мы должны как церковь стараться быть разносторонними, не закрытой церкви. Voilà pourquoi comme église, nous devrons voir les deux parties. Il ne doit pas une église renfermée. И человек, который стоит просто так, что я не буду меняться, эта церковь не его место. La personne qui est droit, qui ne veut pas changer, cette église n'est pas une bonne place pour lui. Не потому, что я говорю, так, я гордость, просто потому, что я это не терплю, потому что я сам прошел то, что другой человек может пройти. Сколько раз я хотел уйти. Et je dis cela, ce n'est pas parce que je suis orgueilleux, c'est parce que je suis passé par cela. D'autres personnes pouvaient même partir. Но благо, что я попал к тем верующим, хотя мы друг друга не понимали, но улыбка Божья помогала все всегда. Gloire à Dieu que je suis tombé chez des personnes qui vraiment le sourire nous permettait de surpasser toutes ces situations. Первый раз мы общались там, когда я туда ездил, в тот город. Et quand je suis parti, la première fois quand je parlais avec ceux qui Я étaient чуть là-bas, русский говорил. je parlais juste un tout Но petit peu en russe. библейский словарь, он у меня, сленг, он не был у меня. Je n'avais pas le vocabulaire biblique. Donc, je dis,
Isus, Isus. dis seulement ah, Jésus, Jésus, Alléluia. Какой-то брат видишь, он не знает. Аллилуйя, Аллилуйя. Si je vois un frère, je dis Alléluia, Alléluia. Все, вот так общались. C'est comme ça qu'on se communiquait. Ну, честно, я вам говорю, как оно Je dis la есть. vérité, je vous dis comme ça est. Сколько Combien de fois мы на собрании, à l'église, здесь, если люди, которые от тебя отличаются, сколько раз ты к ним подошел, даже хочешь сказать привет, как дела? combien de fois ici à l'église, des personnes qui sont différentes de toi, tu es déjà arrivé vers eux pour leur dire comment ça va? Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi je parle? La mentalité, Стереотипы. les stéréotypes. Иногда Parfois, у тебя может быть какие-то стереотипы tu peux avoir certains stéréotypes по отношению к каким-то народам даже. par rapport à un peuple. Даже просто вот такой народ, он такой, у тебя вот такой стереотип есть, вот, и народ такой. Parfois, tu as une idée, un peuple, ils sont comme ça, c'est un stéréotype que tu en as. Кто ты, чтобы судить весь народ? То есть вот этот народ, он такой всегда. Qui es-tu pour juger ce peuple, que ce peuple est comme ceci? Чем ты лучше? En quoi tu es meilleur? Чем я лучше? En quoi je suis meilleur? Все, что мы имеем спасение, это по благодать Божья. Tout ce que nous avons comme le salut, c'est par la grâce du Seigneur. Аминь. Amen. Нам нужно думать об этих вещах. Nous devons penser à ces choses. Открывать свои двери. Nous devons ouvrir nos portes. Апостолы, Les apôtres, насколько у них были стереотипы, то Савл, он убийца, ils avaient tellement de stéréotypes que Saul était le tueur. что даже когда Савл обратился уже к Богу, Même quand il a donné sa vie à Jésus, они его не принимали. ils ne l'ont pas reçu. Они не пускали к себе. Ils ne le permettent pas qu'il rentre dans leur cercle. И скажите мне, у кого больше откровений о церкви в Новом Завете? Et Кто больше написал? dites-moi, qui a eu beaucoup de révélations par rapport à l'Église? Qui a beaucoup écrit? Того человека, C'est cette personne для их стереотипов, который был вообще просто никогда. qui, Он pour убийца. leur stéréotype, était une personne qui ne pouvait jamais donner sa vie au Seigneur. Теперь этот Савл, Maintenant, ce Saul, который стал Павлом, qui est devenu Paul, стал настоящим благословением для всех. est devenu une grande bénédiction pour tout le monde. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Эту тему мы продолжим в другой раз. Et nous allons continuer ce thème la prochaine fois. Иисус Господь, Jésus est Seigneur. Иисус на троне, дорогая церковь. Jésus est sur son trône. Бог благ. Аминь. Le Seigneur est bon. Amen. Поэтому посмотрите на стереотипы. Voilà pourquoi regardez les stéréotypes. Эта церковь, антиохийская церковь, L'église d'Antioche, моя молитва, c'est ma prière чтобы мы были как эта церковь. que nous soyons semblables à cette église. Чтобы мы были как эта Que церковь. nous soyons semblables à cette église. Чтобы мы были как эта церковь. Que nous soyons semblables à cette église. Стереотипы. Stéréotype. Стереотипы. Encore un stéréotype. Давайте помолимся. Prions. Потому что если ты увидишь в твоем сердце, Et si tu as remarqué ou bien tu as vu dans ton cœur, возможно, какие-то народы ты не терпишь. peut-être il y a d'autres peuples que tu es inconfortable devant eux. Знаете, мы все люди. Vous savez que nous sommes tous des personnes. Возможно, какие-то народы ты не терпишь. Возможно, каких-то людей ты не терпишь. Возможно, какие-то национальности не терпишь. Я не знаю. Peut-être il y a des Молись peuples, il y сейчас. a des personnes, il y a des nationalités que toi tu es inconfortable avec. Je te demande seulement de prier. Молись, чтобы Бог, Que c'est le Он дал Seigneur тебе прощение. qui te donne le pardon Он простил тебя. et qui te pardonne Чтобы твое сердце et открылось que ton cœur soit для ouvert других людей. pour d'autres personnes, Как сердце Христа. comme le cœur du Christ, Сердце Иисуса. le cœur de Jésus, Любящее сердце. le cœur qui aime, Распахнувшее сердце. le cœur qui est ouvert Чтобы принимать всех. pour recevoir tout le monde, Чтобы принимать всех. pour recevoir tout le monde. Женщина взята в прелюбодеянии. Et la femme qui était en adultère, Сейчас давай забьем камнями. tout le monde disait qu'on va la tuer, on va la lapider. Он говорит, нет, нет, нет. Elle a dit non, non, il a dit non, non, non. Я тебя прощаю. Et il dit, moi je te pardonne. Господи Боже. Seigneur, Корнилий, который даже шанс не имел. Corneille qui n'avait même pas la chance. Бог говорит Петру, Петр, ты иди туда к нему. Le Seigneur a dit à Pierre, toi Pierre, va là-bas. Савл, который был
списан уже все, он никогда не, он убийца, он враг номер один. pour lesquels ça a été écrit déjà, c'est un assassin, c'est l'ennemi numéro 1. Бог нашел его. Le Seigneur l'a trouvé. Бог нашел его. Le Seigneur l'a trouvé. И Бог возлюбил его. Et le Seigneur l'a aimé. И Бог дал ему откровение о церкви. Et le Seigneur lui a donné la révélation à l'église. Ни у кого нету больше, Personne d'autre n'a beaucoup de révélations. ни у кого нету больше откровения о церкви, кроме у Павла. Personne d'autre n'a plus de révélations par rapport à l'église, sinon que c'est Paul. Конечно, кроме Иисуса Христа. Bien sûr, sauf Jésus-Christ. Стереотип. Les stéréotypes. Стереотип. Les stéréotypes. Сын Божий, Le Fils de Dieu, Иисус Христос, Jésus-Christ. когда вели его к распятию, Et quand on l'a mené pour le crucifier, он нес крест, il a porté cette croix. он нес свой крест, Il portait cette croix. он нес крест. Il portait la croix. Но даже он сын Божий. Mais même s'il était le Fils de Dieu, Ему нужен был человек, который потом человек взял и помог ему нести il крест. avait besoin qu'il y ait quelqu'un qui a pris, qui l'a aidé à porter cette croix. Того человека, который ты пренебрегаешь сегодня. La personne que toi tu te sens inconfortable devant lui, que tu le repousses. Тот народ, которого ты пренебрегаешь, Ce возможно. peuple que toi tu repousses. Эти люди, которые ты просто не принимаешь, Ces personnes que toi tu ne reçois pas, que tu repousses. ты не знаешь. Tu ne sais pas. Возможно, завтра они будут твоими благословениями. Peut-être demain ils seront tes bénédictions. Ты не знаешь. Tu ne sais pas. Ты не знаешь. Tu ne sais pas. Молись Богу. Prions le Seigneur. Проси у Бога. Demande au Чтобы он Seigneur. работал своим сердцем. Il chante en Аллилуйя, cœur. Господь Иисус. Alléluia Seigneur Jésus. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia Seigneur Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Господи Боже, спасибо Тебе. Oh Seigneur, merci. Господь, коснись свою церковь. Seigneur, touche ton église. Коснись каждого человека в церкви, Touche Господи. chacun d'entre nous dans l'église. Коснись каждого человека в церкви, Господи. Touche chacun d'entre nous dans l'église. Дай каждому из нас Donne à chacun d'entre nous не оставаться статичным только в своей коробке. de ne pas rester dans son confort. Господь, Le Seigneur, помоги нам aide-nous. увидеть погибающий мир. Voir le monde qui meurt. У погибающего мира нету национальности. Et le monde qui meurt n'a pas la nationalité. Они все нуждаются в спасении. Ils ont tous besoin du salut. Они все нуждаются в Тебе, Господь. Ils ont tous besoin de toi, Seigneur. Я молюсь Тебя, Господи Je Боже, prie, Seigneur, чтобы Ты высвободил это откровение для всей нашей церкви. et que tu donnes cette révélation à toute notre église. Чтобы Ты дал это откровение каждому человеку, Tu Господи. donnes cette révélation à chacun d'entre nous. Что эта церковь, Que cette église, как антиохийская церковь, comme l'église d'Antioche, открытая, elle est ouverte. принимающая других, Elle reçoit других людей, d'autres personnes. все нации, Toutes les nations, все народы. tous les peuples, Они придут сюда, ils viendront ici. и мы вместе преклонимся перед Твоим Et именем. ensemble, nous allons adorer ton nom. О, Господи Боже, Gloire à Dieu. мы величаем Твое имя. Nous élevons ton nom. Мы возвеличиваем Тебя. Nous t'élevons, Seigneur. Прости нас, Pardonne-nous. наши пренебрежения Pardonne-nous de nos préjugés. каким-то нациям, Par rapport à des nations, каким-то народам, par rapport à des peuples, каким-то людям другого социального класса, par rapport à des personnes qui ont un rang social différent des nôtres. тем людям, которые другого ранга на нашей работе или так далее, нет разницы. Les gens qui au travail n'ont pas le même niveau que notre. Боже, прости, Seigneur, pardonne. дай нам не быть теми, которые горды, Permets-nous de ne pas être ces personnes qui sont orgueilleux, быть теми людьми, которые открыты. mais être des personnes qui sont смиренные. ouvertes, qui sont humbles. Боже, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Ты призвал каждого из нас. Tu as appelé chacun d'entre nous. Ты призвал нас, Tu nous as appelés чтобы нести Евангелие. pour apporter Чтобы l'évangile, нести Евангелие людям. pour apporter l'évangile aux Помоги personnes. нам нести Евангелие всем народам. Aide-nous à apporter l'évangile à toutes les nations. Помоги нам нести Евангелие другим народам. Aide-nous à apporter l'évangile à d'autres Местному nations, народу. les nations de ce pays. Помоги нам, Господь. Aide-nous, Seigneur, Чтобы мы могли нести Евангелие que nous Твое. pouvons apporter la parole. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Во имя Отца Au nom du Père и Сына et du Fils и Духа Святого. et du Saint-Esprit. Аминь. Amen.
Amen. Amen. Amen. Dați Bogu Amen. slavă, cercă. Acclamons pour le Seigneur, s'il vous plaît. Dați Bogu barshu slavă. On acclame pour le Seigneur. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Bog blag. Le Amen. Seigneur est bon. Amen. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.